Во-первых, я убираю вообще результат матча, потому что опять товарищеский матч, наша задача была дать возможность всем сыграть. Значит, команда где-то была под нагрузкой, значит, было, перед этим было два дня двухразовых тренировок. Значит, мы непосредственно же через эту игру планировали готовиться на Финляндию. Значит, наша задача была дать всем сыграть, независимо от результата. значит все сыграли, значит вышли э, новые молодые игроки, значит э, концентрация, значит я предупреждал, хорошо, что этот звоночек прозвучал именно сейчас в товарищеской игре, потому что э, когда э, в первом тайме мы пропустили мяч с стандартного положения, а я говорил несколько раз о том, что эти команды, значит, очень хорошо используют такие как Мальта, это единственные шансы для них использовать хоть один момент в игре. Значит, если мы не сделаем ошибки, значит, будет, э, им будет тяжело где-то забить. Они, мы сделали ошибку. Значит, я еще не смотрел этот момент, мы просмотрим. Значит, грубейшая ошибка, стандартное положение, розыгрыш углового. Значит, э, мы над, наоборот и сделали акцент на этом, чтобы было полное внимание. И реализация моментов. Значит, у нас было достаточно моментов, значит, э, во втором тайме ребята вышли, значит, начали играть намного быстрее, значит, переводить с фланга на фланг. Мальта играла практически всей командой сзади, поэтому э, было тяжело, конечно, скрыть такую оборону, но у нас были достаточно моментов. Я считаю, что все, кто вышел во втором тайме, сыграли на, на уровне на своем. Они пытались боролись, создавали моменты, значит, были хорошо настроены, включены на борьбу. Поэтому в первом тайме, особенно вот первых 10 минут, до, когда пропустили мяч, потом, уже когда надо было быстренько встряхнуть себя, значит, встряхнули, где-то создали 2-3-4 момента таких, которые могли реализовать. Вот, э, даже с такими командами, не даже, а эти команды еще раз подтверждают о том, что э, бдительность нельзя терять. Надо всегда быть настроенными. И, э, такие матчи еще раз говорят о том, что мы не должны ни в коем случае терять бдительность у своих ворот. Но я уже об этом сказал. Звоночек прозвенел. Значит, ошибок нам делать больше нельзя. И таких ошибок, особенно если получать мячи со стандартных положений, сколько уже это может продолжаться. Должна повышенная быть бдительность, особенно на стандартных положениях.